Всем доброе утро! Сегодня 29 января 2023 года. На улице -3. Сегодня пасмурная погода. Есть ветерок, прохладный. Осадков нет никаких. И это печально. Солнышко не видно, хотя оно уже встало. В 7 часов 13 минут. Зайдет солнышко в 16 часов 24 минуты. Долгота дня сегодня 9 часов 11 минут. Знаете, по ощущениям, кажется, что это не зима, уже где-то ранняя весна. Птички поют, летают. То, что морозец, ну, как бы мы потерпим до тепла.